Знаете, что переименована проспект Карла Маркса и на честь кого? Нет, не знаю. Переименована на честь Дмитра Яворницкого. Как вы до этого ставитесь? Хорошо ставлюсь. А? Мне а больше нравится, чем все варианты предыдущие. Какого-то Джона Голта, непонятно кого. Яворницкий все-таки много сделал для Днепропетровска. Прекрасно. Прекрасно? Новые назвы выучили? Нет, еще не выучила новые названия. Ну, думаю, как люди наверное, делают правильные а, вещи. Знаете, как переименована? Нет. Нет? Нет. На Яворницком? Кто он такие, Что он сдал? <laughs> Отрицательно. А почему? Может быть Ну, элементарно, потому что Маркс это деятель мировой величины, а Яворницкий наш, как скажем, местечковый. Мое личное мнение, что это делается только для отмывания денег и все. Ну, мне вообще не очень нравится все эти перемывания. отмывание. Мне кажется, в Украине сейчас есть более хулиюче вопрос, чем отмывание ну и что, что они были, да, они были, может, они и плохие, и хорошие, но, например, есть много очень плохих людей, там улица Наполеона где-то в других городах есть, но их же не сносят, не переименовывают, и поэтому, я не знаю, у меня в этом смысла не вижу. Это, во-первых, пустая трата денег, мне кажется. Что-то дурни забыли. А чего? Историю надо свою знать, а потом переименовывать. Категорически против. А проименувала на Дмитра Яворницкого... Что вы А, ну, в принципе, если яворницкого, то нормально. Позитивно, очень хорошо. А, это Молод... же проименувала? Да. Знаете? Яворницкий, молодцы, правильно. Меньше будет этих всех имен. Имен это самое. Ну, улицы называть именами. Назвали бы просто ну, Парковая, вот Садовая улица, как вот Серова, какое хорошее название, Садовая раньше было. Вот Воскресенская назвали, прекрасно, Парковые, садовые. а то имена какие-то, придет другая власть, опять поменяется. Нарешті треба было это сделать. Вы через кого знаете? Я Да, абсолютно. Переименовали? Да, на этих выходных, на честь Дмитра Ну, с Яворницким, наверное, историю плохо знаю. Ну, в любом случае, лучше, чем Карла Марса будет, это точно. Ну, добре. Тобто я... Мастали? Меня было Я взагалі за переименование. Менять название улицы в городе, это считаю глупостью. Ну, мне кажется, если бы он был красивый. А как он будет называться, без разницы. Миновали ну, его. Ну, а я куда-то сюда Нормально. А на честь кого знаете? Да, я Орницкого. Влаштовываю вас? Да. Спасибо.